Если есть стадо, есть воздух. Если есть тело, должен быть дух. Если есть шаг, должен быть след. Если есть тьма, должен быть свет. Можешь ли ты изменить этот мир? Можешь ли ты принять как есть? Встать и выйти из ряда вон, сесть на электрический стул или трон. Снова за окнами белый день, день вызывает меня на бой. Я чувствую, закрывая глаза, весь мир идет на меня.